Слушай, я все прекрасно понимаю. О чем Ты ты? хочешь свалить все на меня. Хочешь, чтобы я настаивал на Миллер, чтобы сказать Куину, у меня не было выбора. Я не уверен, что это... Ты теперь лейтенант. Пора уже отрастить яйца. Мне нужен вердикт к концу дня. Как в старые времена, да? Ты, я, старики и пиво. Да, это было давно. Так как у тебя дела? Хорошо. Отлично. А у тебя? Неплохо. Даже лучше. Хорошо, я рад. Я тоже. Думаю, эти готовы. Ну, как на работе? Ужасно. Телвей хотел поймать парня своей сестры на измене. Я предложила себя в качестве наживки, и это сработало. Что ты сделала? Я делала это и в Вайс. И ты ненавидела это? Зачем ты снова это сделала? Он же мой начальник. К тому же я могу выносить лишь одного любителя командовать. Прости.